أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня я расскажу о сподвижнике по имени Хазрат Абу Убайда бин Джаррах, да будет доволен им Аллах. Его также звали Амир бин Абдулла бин Джаррах. Он также известен под куней Абу Убайда. Он был известен по имени своего деда Джарраха. Его отца звали Абдулла бин Джаррах. Его мать звали Амима бинат Ганам. Он был из курайшитского племени Бану Харис бин Фахар. Он был худощавым человеком высокого роста, со впалыми щеками. В битве при Ухуде он потерял 2 передних зуба, когда вырывал ими кольца забрала, вонзившихся в благословенное лицо посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. У него была редкая борода, и он использовал хну для покраски бороды и волос. Он был несколько раз женат, однако дети родились у него только от 2 жен. У него было 2 сына, Язид и Умейр. Он был одним из 10 сподвижников, которым посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил благую весть о рае еще при их жизни. Среди курайшитов он считался нравственным и стыдливым человеком. Он принял ислам посредством проповедования Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, и принял ислам еще до того, как мусульмане стали собираться в доме Аркама. Он был 9-м по счету из принявших ислам. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: поистине, в каждой общине есть свой амин, тот, кто заслуживает доверия. Что же касается заслуживающего доверия этой общины мусульман, то им является Абу Убайда ибн аль-Джаррах. Согласно одному из повествований в хадисах Бухари и Муслима, однажды к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыли люди из Йемена, и они сказали ему: пришлите к нам человека, который научил бы нас исламу. Согласно другому повествованию, они попросили прислать к ним человека, заслуживающего доверия.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им: «Я отправлю к вам такого достойного доверия человека». Затем он взял за руку Хазрата Абу Джараха и сказал: «Вот этот человек достоин доверия не только людей, но и всей уммы». Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Какими же хорошими являются такие люди, как Абу Бакр, Умар, Абу Убайда бин Джарах, Усейд бин Хузейр, Сабит бин Кайс бин Шимас, Муаз бин Джабир, Муаз бин Амар бин Джамух». То есть посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, похвалил их. Однажды у Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах, спросили: «Кого бы, по-вашему, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил своим преемником?» Она ответила: «Он назначил бы Хазрата Абу Бакра». Затем ее спросили: «А кого бы он назначил после него?» Она ответила: «Хазрата Умара». «А кого бы после него?» Снова спросили ее. И она ответила: «Абу Убайду бин Джараха». Это взято из хадиса Муслима. Еще в одном из повествований Абдулла бин Шафик спросил у Хазрат Айши, да будет доволен ею Аллах: «Кого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, любил больше всех?» Она ответила: «Хазрата Абу Бакра». «А кого он любил после Хазрата Абу Бакра?» Снова спросил он. Она ответила: «Хазрата Умара». «А после него?» Еще раз спросил он ее. Она ответила: «Хазрата Абу Убайду бин Джараха». «А после Абу Убайды бин Джараха?» спросил он, но она ничего не ответила. Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатама Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: Хазрат Айша так сильно ценила Хазрата Абу Убайду бин Джараха, что однажды сказала: «Если бы Хазрат Абу Убайда бин Джарах был жив до смерти Хазрата Умара, то он был бы избран халифом после него». В одном из повествований говорится о том, что Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, находясь при смерти, сказал: «Если бы Абу Убайда был жив, то я назначил бы его халифом. Если бы мой владыка спросил у меня, почему я назначил именно его, то это потому, что я слышал слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о том, что Абу Убайда является достойным доверия этой уммы». Когда Хазрат Абу Убайда принял ислам, его отец подверг его сильным мучениям, и он переселился в Эфиопию. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, после его переселения в Медину впервые увидел его лицо сияло от радости, а Хазрат Умар подбежал к нему и обнял его. В Медине он остановился в доме Хазрата Кальсум бин Хадама. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал его побратимом Салима, вольноотпущенника Хазрата Абу Хузайфы. Согласно другим повествованиям, его побратимом был Мухаммад бин Муслима. В других повествованиях говорится, что его побратимом был Саад бин Муаз. Вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он принимал участие в битвах при Бадре, при Ухуде и в других битвах.
Когда он принимал участие в битве при Бадре, ему шел 41 год. В битве при Бадре на стороне курайшитов воевал его отец, и во время битвы его отец хотел убить его, но Хазрат Абу Убайда не хотел сражаться со своим отцом. Когда его отец нападал на него, он всегда убегал от него, но его отец постоянно преследовал его. Когда он увидел, что его отец хочет убить его только за его веру в Аллаха и не дает ему скрыться от себя, он был вынужден убить своего отца. В битве при Ухуде Абдулла бин Умма бросил камень в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и камень попал ему прямо в лицо, и кольца забрала его шлема вонзились ему в щеку. Его благословенное лицо было ранено, и 2 его благословенных зуба были выбиты. В этот момент неверный закричал: «Я сын Кума!» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вытирая кровь со своего лица, сказал: «Пусть Всевышний Аллах унизит тебя». Повествующий рассказал: после этого, по повелению Всевышнего Аллаха, горный козел напал на него и убил его, забодав рогами. अपने ही बेटे हज़रत उबैदा बिन जराह के हाथों कत्ल हुआ। आखिर उसको फिर मजबूरन इनको मारना पड़ा। ग़ज़वा उहद के दिन अब्दुल्ला बिन कमिया ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ोर से पत्थर मारा, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक ज़ख्मी हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद हो गए। उस पर उसने नारा मारा कि ये लो कि मैं इब्ने कमिया हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चेहरे मुबारक से खून साफ करते हुए फरमाया: अल्लाह तुझे रुसवा करे। Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, со слов своего отца, Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, повествует: когда битва при Ухуде достигла пика ожесточенности, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был ранен, и 2 кольца забрала его шлема вонзились ему в щеку. Как только я увидел, что произошло, я поспешил к нему. В том же направлении побежал другой человек, воскликнув: «О Аллах, прими наши деяния в знак покорности». Мы оба подбежали к посланнику Аллаха, но Абу Убайда был первым, и он попросил: «Во имя Аллаха, Абу Бакр, позволь мне вытащить их из щеки посланника Аллаха», и я позволил ему. Абу Убайда ухватился за одно кольцо зубами и выдернул его вместе со своим верхним резцом. Точно так же он закусил зубами 2 кольцо и, вырвав его, потерял нижний передний зуб. कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसार मुबारक से इन हलकों को निकालने दें, यानी वो जो खुद के अंदर चुभ गए थे जबड़े में, उनको निकालने दें। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मैंने उन्हें ऐसा करने दिया। बस हज़रत अबू उबैदा बिन जराह ने खुद के इन 2 हलकों में से एक को अपने दांत से पकड़ा और इतने जोर से खींच कर निकाला कि आप कमर के बल जमीन पर गिर गए। इतनी मजबूती से वो अंदर गड़ गए थे और आपका सामने का एक दांत टूट गया। फिर आपने दूसरे हल्के को भी दांतों से पकड़कर जोर से खींचकर बाहर निकाला कि आपका सामने का दूसरा दांत भी टूट गया। Хазрат Абу Убайда был одним из тех, кто не убежал с поля битвы при Ухуде.
На 6-м году по хиджре, когда заключался Худайбийский договор, некоторые мусульмане засвидетельствовали этот договор своими подписями. Это были Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Хазрат Усман, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Саад бин Аби Вакас, Хазрат Убайда бин Джаррах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время нескольких военных походов назначал Хазрата Абу Убайду бин Джарраха командиром отряда. Войны, в которых не принимал участие посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назывались Сария. На 7-м году хиджры посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначив командиром Мухаммада бин Масламу, отправил его в вооруженный поход под названием Зулькаса. Эта местность находится в 24 милях от Медины. В этой местности жило племя Бану Салиба. Вместе с ним был небольшой отряд из 10 человек. Когда они добрались до этой местности, они увидели, что там их ожидал отряд из 100 человек. Мухаммад бин Маслама был уже готов к сражению с ними. Темной ночью они стали выпускать друг в друга стрелы. И неверные убили всех, кроме Мухаммада бин Масламы. Они думали, что убили его, но он оказался жив. Неверные сняли одежду с убитых мусульман, а спустя некоторое время возле этого места проходил один мусульманин, который и спас его. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал об этом, он отправил туда отряд во главе с Хазратом Абу Убайду бин Джаррахом, чтобы отомстить за убитых мусульман, поскольку они уничтожили этот маленький отряд мусульман, который не собирался воевать с ними. Кроме того, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал, что они уже собираются напасть на окрестности Медины. По этой причине посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил туда отряд из 40 человек во главе с Хазратом Абу Убайда бин Джаррахом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проинструктировал их атаковать неверных этой же ночью. Хазрат Абу Убайда так и поступил. Прождав ночь, он атаковал их ранним утром. Они не смогли оказать ему сопротивление и убежали в сторону гор. Хазрат Абу Убайда собрал трофеи и вернулся обратно. Следующий военный поход, в котором он принял участие, называется Заату Салясиль. Этот поход был назван так по причине, что неверные в этом сражении были связаны друг с другом цепями, чтобы не убежать с поля битвы. Вторая причина была в том, что это сражение произошло возле родника Аль-Сальсаль. На 7-м году хиджры, а по другим повествованиям на 8-м году хиджры, племя Бану Каза готовилось напасть на Медину.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выставил против них отряд из 300 конных воинов во главе с Амаром бин Аласом. Это место находилось на расстоянии 10-дневного пути от Медины. Когда Амар бин Алас увидел превосходящее число противников, он отправил одного из своих людей к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, за помощью. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил ему в помощь еще один отряд из 200 конников во главе с Хазратом Абу Убайда бин Джарахом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проинструктировал его, чтобы он помог Амару бин Аласу и ни в чем не перечил ему. То есть, любое решение должно было приниматься по обоюдному согласию между ними. Когда он встретился с Амаром бин Аласом, возник вопрос, кто будет командовать отрядом. Амар бин Алас сказал, что командовать будет он, в то время как Хазрат Абу Убайда бин Джарах был более достоин командовать отрядом. Тем не менее, Хазрат Абу Убайда сразу же согласился с ним, поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предупредил его не перечить ему. Таким образом, этот мусульманский отряд сразился с неверными и одержал победу. После этого они вернулись в Медину. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал о его подчинении Амару бин Аласу и сказал: «Пусть Всевышний Аллах смилуется над Абу Убайдой». Кроме этого, он принимал участие в военном походе под названием Джайшуль-Хабад. Это произошло на 8-м году хиджры. На берегу моря жило племя Бану Джахайна, и этот поход был предпринят посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, против них. Слово «хабад» означает нехватку пищи. В этом походе не было еды, и воинам приходилось питаться листьями деревьев. Хазрат Джабир повествует: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил нас в поход, поставив во главе нашего отряда Абу Убайду бин Джараха, да будет доволен им Аллах. Нас было 300 человек. Мы находились на берегу моря почти 15 дней и голодали до такой степени, что нам приходилось питаться листьями деревьев. Этот поход был назван Джайшуль-Хабад. Всевышний Аллах ниспослал нам рыбу амбар, и мы ели ее мясо целый месяц. Мы также смазывали свои тела ее жиром, и таким образом мы оставались здоровыми. Однажды Хазрат Абу Убайда бин Джарах взял скелет этой рыбы и установил его на песке. Под ними мог спокойно проехать человек на верблюде. Хазрат Джабир повествует: «Когда мы голодали, мы зарезали 3 верблюдицы, но затем Абу Убайда бин Джарах запретил нам делать это». Хазрат Кайс бин Саад со слов своего отца повествует: «Я тоже был в этом отряде. Когда мы голодали, Абу Убайда разрешил нам зарезать верблюда. Сначала он разрешил нам сделать так, но затем запретил». Хазрат Абдулла бин Джабир повествует:
Этот поход носил название Джайшуль-Хаббат. बहुत बड़ी मछली Нашим командиром был Абу Убайда бин Джарах. और उसकी चर्बी बदन पर मला करते थे, यहाँ तक कि हमारे जिस्म फिर वैसे के वैसे ताज़ा हो गए। Мы были голодны, и море выбросило к нам мертвую рыбу амбар. पसलियों में से एक पसली До этого мы не видели такой огромной рыбы. Вероятно, это был кит. Мы целый месяц ели ее мясо. उसको लिया, Абу Убайда установил скелет этой рыбы на песке, и под ним мог спокойно проехать человек на верблюде. कि उन्होंने उसकी पसलियों में से Абу Убайда говорил нам: उसको खड़ा «Ешьте мясо этой рыбы». बमा ऊँट के लिया, Вернувшись в Медину, мы рассказали об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: खाने के लिए 3 दिन «Это пропитание не спаслал вам Всевышний Аллах. 3 ऊँट Дайте и мне то, что осталось от этой рыбы». ने उसको रोक दिया Кто-то дал ему мясо этой рыбы, и он попробовал ее. कि अबू साले ज़कवान ने हमें बताया कि कैस बिन साद ने अपने बाप से कहा, मैं भी उसी फौज में था और उनको भूख लगी तो हज़रत अबू उबैदा ने कहा ऊँट ज़िबा कर लो। मैंने ऊँट ज़िबा कर लिया। कहते थे फिर उनको भूख लगी। हज़रत अबू उबैदा ने कहा ऊँट ज़िबा कर लो। मैंने ऊँट ज़िबा कर लिया। कहते फिर उनको भूख लगी। हज़रत अबू उबैदा ने कहा ऊँट ज़िबा कर लो। जो ऊँट जिस पर सवारियों वाले थे साथ लेके गए थे, सामान भी कुछ होगा उन पर। अब ऐसे हालात आ गए कि उन्हीं को ज़िबा करके खा रहे थे। कहते मैंने ऊँट ज़िबा कर लिया। कैस कहते थे फिर उनको भूख लगी। हज़रत अबू उबैदा ने कहा कि ऊँट ज़िबा कर लो। कहते थे फिर मुझे रोक दिया गया। उसके बाद फिर रोक दिया गया कि अब ऊँट नहीं ज़िबा करने। दूसरी रिवायत में आता है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं कि जैशुल खबत के साथ हमले में हम निकले और हज़रत अबू उबैदा को अमीर बनाया गया था। हमें सख्त भूख लगी और समुद्र ने एक मुर्दा मछली फेंक दी। जिंदा नहीं आई थी बल्कि मुर्दा ही आई थी, और हमने ऐसी मछली कभी नहीं देखी थी। बड़ी मछली थी, वेल मछली होगी जो इसका जिस तरह हुलिया बयान किया जाता है, उसे अंबर कहते थे। हम उसका गोश्त आधा महीना खाते रहे। फिर हज़रत अबू उबैदा ने उसकी हड्डियों में से एक हड्डी ली और सवार उसके नीचे से गुजर गया। इब्ने जुरैज ने कहा अबू ज़ुबैर ने मुझे ये भी बताया कि उन्होंने हज़रत जाबिर से सुना है, कहते थे कि हज़रत अबू उबैदा ने कहा खाओ मछली को, खाओ, ये मुर्दा है बेशक लेकिन खाओ, कोई हर्ज नहीं। जब हम मदीना आए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने इसका जिक्र किया कि इस तरह एक मुर्दा मछली आई थी और हम उसको खाते रहे, ज़रूरत थी। आपने फरमाया कि जो रिस्क अल्लाह ताला ने निकाला हो उसे तुम खाओ। अल्लाह ताला ने तुम्हारी हालत देख के तुम्हें भेजा था, उसे तुमने खाया, कोई हर्ज नहीं, और अगर कुछ है तो हमें भी खिलाओ। Хазрат Саид Зайнуль Абидин в своем комментарии относительно этого похода написал: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको खाया। वापसी पर कुछ ले भी आए थे उसका। эти люди не были посланы для войны, их главная цель заключалась в охране караванов. Согласно Ибн Сааду, там было 300 воинов, и Абу Убайда бин Джарах был командиром этого отряда. Этот поход носил название Газва Сайфуль-Бакр. Там, на берегу Красного моря, был установлен пост по охране караванов. Слово «сайф» означает «берег». В этой связи Ибн Саад написал: «Хаббат» означает «листья деревьев». У мусульман закончился запас пищи, и поэтому им пришлось питаться листьями деревьев. Ибн Саад написал, что это было на 8-м году хиджры. Это были те времена, когда был заключен Худайбийский договор. Благодаря своей дальновидности, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил, что необходимо установить пост на берегу Красного моря.
Это было сделано для того, чтобы никто не смог причинить вреда караванам, прибывающим из Сирии. Это было сделано ради безопасности самих курайшитов, чтобы они не смогли найти повода для обвинения мусульман в нарушении Худайбийского договора. Ибн Саад написал, что это место находится на расстоянии 5 дней пути от Медины. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял все меры для того, чтобы не нарушить Худайбийский договор. Позднее Худайбийский договор был нарушен мекканцами, и по этой причине мусульманам пришлось завоевать Мекку. अब ये ना हो कि वहाँ कुछ उनको छेड़ दे और कुरैश बहाना बना दें कि देखो मुसलमानों ने हम पे हमला किया इसलिए हुदैबिया का मुआहदा खत्म हो गया। कोई बहाना ना मिले इसलिए आपने वो भेजा था, वहाँ चौकी कायम कर दी ताकि उस कुरैश के काफिले की हिफाजत करे। फिर लिखते हैं कि मज़कूरा वाला जगह बकौल इब्न साद मदीना से 5 दिन की मुसाफत पर है। बस ये जंग के लिए नहीं था बल्कि काफिरों की हिफाजत के लिए भेजा गया था, जैसे कि पहले मैंने कहा। और ये है अमन के क़याम की कोशिश कि दुश्मन की हिफाजत के भी सामान किए जाएं जब हम मुआहदा हो गया, ताकि किसी किस्म का बहाना कुफार के हाथ ना आए। Хазрат Абу Хурайра повествует: в день победы над Меккой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил командующим одной из частей своего войска Хазрата Зубейра, командующим второй части войска Халида бин Валида и Хазрата Абу Убайду бин Джараха, командующим над пешими воинами. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заключил договор с жителями Бахрейна об уплате ими джизьи, налога за обеспечение безопасности. Их главой он назначил Алла бин Хазри. Для сбора джизьи посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправлял туда Хазрата Абу Убайду бин Джараха, и он приезжал обратно с собранной джизьей, а на следующее утро все они совершали намаз за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. После намаза посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повернувшись к молящимся, с улыбкой на лице говорил: «Наверное, Абу Убайда что-то привез». Затем он говорил: «Радуйтесь и надейтесь на лучшее. Я не боюсь вашей бедности. Я боюсь того, что вам будет щедро даровано мирское богатство, и вы будете завидовать друг другу. И это в итоге погубит вас». То есть этим он хотел сказать, что боится их любви к этому миру и их гибели из-за этого. Мы должны всегда помнить об этом предупреждении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мы видим, что сегодня большинство мусульман, в числе которых есть и их крупные лидеры, очень сильно полюбили этот мир. В этом деле они даже стараются опередить друг друга. Они произносят слово «Аллах», но главной их целью является мирское богатство. Так что нам нужно следить за собой в связи с этим предостережением. Согласно пророчеству посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мусульманам будет дано богатство, но при этом мы никогда не должны забывать о нашей вере и религии. На 10-м году хиджры Хазрат Абу Убайда бин Джарах совершил хадж вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Этот хадж остался известным в истории под названием Хиджатуль Вада, прощальный хадж. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возникла ссора относительно того, как выкопать могилу. Копать ли внутри нее нишу или нет?
Хазрат Ибн Аббас послал одного человека к Хазрату Абу Убайде бин Джараху и второго человека к Хазрату Абу Талхе. Было принято решение, что тот, кто первым из них придет, тот и будет копать могилу. Хазрат Абу Убайда бин Джарах часто копал могилы без ниши в соответствии с традициями жителей Мекки. Хазрат Абу Талха копал могилы с нишей в соответствии с традицией жителей Медины. Случилось так, что человек, посланный к Хазрату Абу Талхе, встретился с ним. Однако человек, который был послан к Хазрату Абу Убайде бин Джараху, не нашел его, поскольку в то время его не было дома. Таким образом, Хазрат Абу Талха вырыл могилу с нишей внутри. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, возникли разногласия между ансарами и мухаджирами относительно выбора халифа. Об этом повествуется в хадисах Бухари. Я уже рассказывал об этом, но сегодня повторю то, что я сказал. Сулейман рассказал, что в это время мусульмане очень сильно рыдали. Ансары собирались в доме Саада бин Убады и сказали, что один глава должен быть из вас, курайшитов, и один из нас, ансаров. Хазрат Абу Убайда бин Аль-Джарах передал, что они пришли к ним, и Хазрат Умар хотел им что-то сказать, но Хазрат Абу Бакр Сиддик остановил его. Хазрат Умар рассказал: «Клянусь Аллахом, я хотел говорить тогда, потому что речь, которую я подготовил, мне очень понравилась, и я боялся, что Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, не сможет так сказать». Но потом начал говорить Хазрат Абу Бакр Сиддик, и его речь была настолько высокой, что никто из людей не может так говорить. В своей речи он сказал: «Мы являемся амирами, главами, и вы являетесь вазирами, советниками». Хазрат Хабаб бин Манзар сказал: «Нет, это не так». Хазур поясняет: «Я рассказываю об этом событии по той причине, что здесь упоминается Хазрат Хабаб бин Мунзар». Хазрат Хабаб бин Мунзар сказал: «Клянусь, что мы никогда на это не согласимся. Один глава будет из нас, ансаров, и один из вас, курайшитов». Хазрат Абу Бакр Сиддик сказал: «Нет, мы являемся амирами, а вы являетесь советниками, потому что курайшиты стоят выше всех из арабов и занимают самый высокий статус среди арабов и также являются самыми древними арабами, поэтому дайте баят, присягу верности, Умару или Абу Убайде». На это Хазрат Умар сказал: «Нет, мы дадим баят вам, потому что вы являетесь нашим главой и лучшим из нас. Более того, вы являетесь самым любимым, пречистым посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Затем Хазрат Умар взял Хазрата Абу Бакра за руку и принес ему баят, клятву верности. И после него все люди принесли ему свой обет верности. Одним словом, в глазах Хазрата Абу Бакра, Хазрат Абу Убайда бин Джарах был достоин стать халифом мусульман. Как я уже сказал, Хазрат Умар тоже говорил, что он назначил бы его халифом, если бы он был жив, поскольку сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, называл его достойным доверия народа. Когда возникли разногласия между ансарами и мухаджирами, Хазрат Абу Убайда, обратившись к ансарам, сказал: «О ансары! Вы из тех, кто самыми первыми оказали помощь посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Теперь не должно случиться так, чтобы вы оказались теми, кто создал разногласия в исламе». Когда Хазрат Абу Бакр был избран халифом, он доверил Хазрату Абу Убайде общую казну мусульман. На 12-м году хиджры Хазрат Абу Бакр, назначив его командующим армией, отправил его в Сирию. Когда Хазрат Умар был избран халифом, он назначил Хазрата Абу Убайду командующим мусульманской армией вместо Хазрата Халида бин Валида. Мусульмане атаковали Сирию с разных сторон. С одной стороны атаковал Язид бин Абу Суфьян, он умер в Иордании. Со стороны Балка атаковал Джарджиль бин Хасна.
Со стороны Палестины Амар бин Аас. Со стороны Хамаса Абу Убайда бин Джарах. Хазрат Абу Бакр сказал им, что когда они соберутся вместе, главным будет назначен Хазрат Абу Убайда бин Джарах. Каждое из этих войск состояло из 4000 человек. Войско под командованием Хазрата Абу Убайда бин Джараха состояло из 8000 человек. Перед тем, как отправить эти войска, Хазрат Абу Бакр, наставляя командующих этих войск, сказал: «Не притесняйте себя и своих друзей. Не гневайтесь на своих друзей и всегда советуйтесь с ними. Всегда поступайте справедливо. Отдаляйтесь от жестокости, поскольку несправедливый и жестокий никогда не обретет успех. Не бегите, когда вы столкнетесь с врагом, поскольку в Священном Коране изрекается: «А кто в тот день повернет к ним спину свою, если только не для разворота к битве или для присоединения к отряду, воистину вернется он с гневом Аллаха, и ад будет убежищем его». Если вы одержите победу над врагами, не убивайте детей, пожилых людей, женщин и животных. Никогда не нарушайте свои договоры. Хазрат Абу Убайда первым одержал победу над городом Мааб в Сирии. Жители этого города сдались ему с условием уплаты ими джизьи. После этого он направился в город Джабия. Перед этим он заметил, что войско византийцев очень многочисленное, поэтому Хазрат Убайда попросил дополнительной помощи у Хазрата Абу Бакра. Хазрат Абу Бакр написал письмо Хазрату Халиду бин Валиду, который в то время воевал в Ираке. Он приказал ему взять половину своего войска и идти на помощь к Хазрату Абу Убайде и назначить Хазрата Масну командующим другой части войска. Кроме того, Хазрат Абу Бакр написал письмо и Хазрата Абу Убайде. В этом письме он назначил командующим всего объединенного войска Халида бин Валида. Полное содержание этого письма следующее. От раба Аллаха Атика Абу Кахафы. Атик — это настоящее имя Хазрата Абу Бакра. Абу Убайди бин Джараху. Пусть Всевышний Аллах смилуется над вами. Я назначил Халида бин Валида командующим армией в Сирии. Не выступай против него и подчинись ему. Я знаю, что ты лучше его, но я думаю, что он лучше тебя в военной тактике. Пусть Всевышний Аллах укажет правильный путь, как мне, так и тебе». Халид бин Валид тоже написал письмо Хазрату Абу Убайде, когда он находился в городе Хера в Ираке. Текст этого письма следующий. «Пусть Всевышний Аллах смилуется над вами. Абу Бакр назначил меня командующим армией и отправил в Сирию. Клянусь Аллахом, я не просил этого, и у меня не было такого желания. Ваш статус в моих глазах остается прежним, и я не буду ослушиваться вас. Вы являетесь вождем мусульман, и мы не можем отрицать вашего превосходства. Мы всегда будем поступать согласно вашим советам. Посмотрите, ведь это и есть поведение истинного верующего. Оба командующих говорят о готовности подчиняться друг другу. В месяц Джумадуль-Авваль на 13-м году хиджры в Палестине в местности Аджнадин собралась 100-тысячная армия византийцев. Эта армия была под командованием Теодора, который был братом римского кесаря. В мусульманской армии было 35 тысяч воинов. Между этими армиями состоялась битва, и мусульмане одержали победу. После этой победы мусульманское войско осадило Дамаск, столицу Сирии и очень древний город. Его осада продолжалась в течение 6 месяцев. 5 командующих армиями со своими войсками сосредоточились у каждых ворот города. Хазрат Абу Убайда стоял у восточных ворот, а Халид бин Валид у западных ворот. Остальные 3 командующих расположились у других оставшихся ворот. Византийская армия иногда выходила за ворота, делала вылазки и снова закрывала их.
Однажды у них был праздник. Они отмечали праздник, и охрана ворот тоже стала праздновать. В этот момент Халид бин Валид вместе со своими воинами, преодолев забор, открыл ворота. Армия вошла в город, и началось сражение. Когда жители увидели это, они заключили мирный договор с Хазратом Убайда бин Джарахом. Однако Халид бин Валид не знал об этом и продолжал воевать. Люди пришли к Хазрату Абу Убайде и попросили его спасти их от Халида бин Валида. Оба вождя встретились в центре города. Хазрат Абу Убайда сообщил ему, что он уже заключил мирный договор с жителями города. Таким образом, этот город был завоеван мусульманами. После этого было сражение при Фахле. После победы над Дамаском мусульмане узнали, что византийская армия стала собираться в местности Бисан. Мусульмане собрались в местности Фахл. Командующий византийской армией послал к Хазрату Абу Убайде своего посла. Когда посол прибыл туда, он не смог определить, где находится палатка командующего, поскольку все они были одинаковыми. Он спросил, где найти командующего, и ему показали, где он находится. Он увидел, что командующий мусульман очень прост и сидит на земле. Он подошел к нему и спросил его, является ли он командующим армией. Он ответил «да». Посол сказал, что их командующий предлагает каждому воину 2 золотые монеты, командующему армией 1000 динаров, а халифу 2000 динаров за то, чтобы армия мусульман вернулась обратно. Хазрат Убайда ответил: «Мы пришли сюда не ради денег. Мы пришли сюда для того, чтобы возвысить слово Всевышнего Аллаха». Услышав его ответ, посол стал ругаться и угрожать. Из его слов Хазрат Абу Убайда понял, что будет война. После этого он приказал своей армии готовиться к войне. На следующий день он уже находился среди воинов и давал им советы относительно ведения войны. В итоге мусульмане одержали победу, несмотря на свою малочисленность. Почти вся Иордания была завоевана мусульманами. После этого Хазрат Абу Убайда направился в город Хомс. Это тоже очень известный город Сирии, имеющий военное и политическое значение. По пути им встречался город Вавилон. Это был старый город и центр идолопоклонства. Жители этого города попросили Хазрата Абу Убайду заключить с ним мирный договор на условиях уплаты ими джизьи. Он согласился и разрешил им исповедовать свою религию. Затем он вместе с Халидом бин Валидом двинулся в сторону города Хамас и осадил его. Жители этого города ожидали помощи от кесаря. Однако они тоже заключили мирный договор с мусульманами с условием уплаты джизьи, так и не дождавшись помощи кесаря. Таким образом, их храмы и их религию никто не тронул. После этого мусульманская армия направилась к городу Латакия. Этот город находится недалеко от Хомса. Он был самым защищенным городом. Они имели достаточный запас пищи и поэтому не боялись осады. Хазрат Абу Убайда поступил с ними мудро.
Он велел своей армии незаметно ночами копать окопы и накрывать их сверху сеном, чтобы замаскировать их. Затем он велел своей армии отойти, этим он показывал, будто его армия отступила. Когда жители увидели это, они очень обрадовались и открыли ворота. В следующую ночь армия мусульман спряталась в этих окопах, и когда утром жители города открыли ворота, они внезапно атаковали их и вошли в город, одержав победу. हिफाजती इंतजामात के लिहाज से लाज़किया बहुत मुस्तहकम था। शहर वालों के पास रसद के ज़खायर कसरत के साथ मौजूद थे, जिनकी वजह से उनको मुआसरा की कोई परवाह नहीं थी। हज़रत उबैदा ने इसको फतह करने के Иншаллах, в следующую пятницу я продолжу свой рассказ о Хазрате Абу Убайде. और उन्हें घास से ढांक दिया और सुबह मुहासरा उठाकर हिम्स की तरफ रवाना हो गए। А сейчас я хочу обратить ваше внимание на вознесение мольбы за мусульман Ахмади Пакистана. Пусть Всевышний Аллах убережет их от мул и государственных служащих. В настоящее время там снова поднялась волна против мусульман Ахмадии. ट्रेंचेस बनाई थी उनमें छुप गए और सुबह जब शहर के दरवाजे खुले तो आपने Государственные служащие поступают очень несправедливо. Они действуют по указке мул и просто боятся их. Они полагают, что укрепят свои политические позиции, помогая мулам, однако они глубоко ошибаются в этом. Именно это и станет причиной их гибели. Что касается нас, то мы прошли множество таких испытаний, и, иншаллах, по милости Всевышнего Аллаха, пройдем и через эти испытания. Если они не прекратят это, они обязательно погибнут. Мусульмане Ахмади должны много молиться, чтобы Всевышний Аллах удалил все наши трудности. Увеличивайте свою связь с Богом. Это особенно касается тех мусульман Ахмади, которые в настоящее время живут в Пакистане и за рубежом. Они должны увеличивать свою связь с Богом, чтобы Он оказал им скорую помощь и спас их от этих трудностей. Амин. ताकि अल्लाह ताला की मदद और नुसरत जल्द आए और इन मुश्किलात से वहाँ के रहने वाले अहमदी छुटकारा पा सकें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
يضركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر